А вот эта штука уже совсем веселая. За $3? Ага. За $3 нам удалось найти настоящий робот-пылесос. На картинках он, правда, оказался больше. Но чего ожидать от такого чуда? Ведь он ездит и даже разворачивается при виде препятствий. Конечно, не с помощью датчиков, а просто механическим колесиком. Мы решили провести ему боевой тест, рассыпали сахар, и через 5 минут езды туда-сюда, вот это все, что он собрал.